Ребята, всем здрасте. Давненько у меня не было покупок. Зацените, оцените и напишите. Это у нас сабвуфер Phoenix Black Bass 10, 70 Вт. Номиналка 2+2 Ома, 250 мм, соответственно, это 10. И катуха 3 дюйма. Так, средняя чуйка у него 83,6 дБ, фаз 28,31, QTS 0,456 тысячных и ВАЗ 14, нет, вру, 14, нет, все верно, 14,21 литр. Вот так вот. Вот такая вот штуковина. Открываем, вскрываем и зацениваем. Так, у нас все по старой схемке. У нас наклеечка виниловая, ароматизатор. Вот он, вот сюда надо уже повешать. Скидочка, купон 20%, он же гарантийник. И 3D шильдик. Так, упакован так, что одной рукой ты его не вытащишь точно. Поэтому ставим паузу, разбираем, вытаскиваем и наблюдаем. Ну вот, друзья, я вытащил этого. Я не скажу, что малыша, это монстр. Это монстр Phoenix Black Bass. Гляньте, какая жирная губа. Тут у нас магнит, такой магнитная система, здоровенная. Написано Black Bass, как видите. Так, корзина у нас металлическая. Охлаждения очень много. Очень, видите, везде охлаждение, потому что ему надо охлаждение. Шайба двигается очень большой у нее диапазон движения, поэтому ветер будет 100%. Такие у нас терминалы. Прям вообще не прожимается. Прямо от слова совсем. То есть вот это вообще не ходит. Ну, мощно, добротно сделано, все качественно. И у нас подводяхи. Что у нас? Не вшиты, они подшиты, но они не вшиты. Или вшиты, как называется-то? Ё-моё, знать бы, сказать. Да, не знаю, что говорить, да? Ну, магнитная система здоровая. Вот, смотрите, тут еще тоже отверстие. Это у нас идет тоже под охлаждение. Бляха, я одной рукой не могу его вообще сдвинуть. Вообще, слушайте, он здоровенный, ё-моё. Вот так вот. Тут тоже, смотрите, гравировочка такая. Black Bass. Вот такой вот он. Огромный, красивый. Яркие цвета. Оранжево-черный. Сочетание очень классное. Нет, ну я не знаю, сколько килограмм точно. Аккуратно. Аккуратно. Главное, не повредить стол сыну. То есть вот такая штука. Двойная строчечка в оранжевом цвете. Все как полагается. Колпак такой не маленький. Ну и губа, она здоровая. Крепление 2, 4, 6, 8. 8 креплений для такого малыша, потому что он будет просто вырываться из короба. Поэтому надо его было... Коммутация у него будет в 1 Ом. Сделаем. И навалим басухи. Стопудово. Будете шевелиться. Тут не будет шевелиться, тут рыбка. Она еще это испугается. Скажет цунами. Поэтому будем машину ставить и слушать. Все, друзья, хорош трындеть. Полетели ставить. vk.com Low Bass.
Поставь на паузу еще. Вот, друзья, поставил сапья, все установил. Ну, играет зачет, ребята, вам скажу, прям вообще, мне очень понравилось. Для десяточки вот это прям классно, неожиданно и приятно. Просто отсюда такое ветрище. I'm gonna bust a move. I got adrenaline. Miley Percocet. Chasing chick, never chasing bitch. Photo maybe. I drive anything. Ну, ребят, я не ожидал, что у такого малыша Make me go insane. будет такой бас. Пытался показать, как он воздух гоняет, бумагу порвало. В общем, вы сами видите, да? Ну, прикольно, прикольно получилось вообще, ребят. Советую, друзья, советую. Феникс, Black Bass, десяточка с номиналом 700. Круто, друзья. Подписывайтесь на канал, ставим комментарии, оставляем лайки. Все, друзья, всем пока, до новых встреч. Everybody who didn't pay respect, gotta fess up now and pay your debt. Gotta lay something down and make a threat. Gotta say something now.